Дело в том, что вода из водопроводных сооружений водоподготовки то есть берут из Днепра, очищают ее, подготовку делают воды и отправляют через, уже через резервуары чистой воды водопровод сеть. Ну там ее обеззараживание на площадке производится. Первые точки водоразбора хлора в принципе уже не должно быть, потому что там концентрация 0,3-0,5 дается. А с тобой уже Дальше вода пошла по, по всем этим 2,5 тысяч километров. Вот. Естественно, могут быть и подсосы, потому что трубопроводы старые, изношенные амортизационно. Поэтому подсосы могут быть. Но тем не менее... Вот Олег Иванович работал в городе, он ä, свидетель там практически по бактериологическим показателям, ну сколько там, 0,2% 0, отклонений по бактериологии. 2000 исследований 5, мы 10, делаем, 2000 проб отбираем, и получается всего 5 отклонений, 7 отклонений. А по бактериологии, да? Да, а по химии, ну, э, желтизная, я вам сказал сразу. Или, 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 Что это хочешь, может? А Дело в том, что -то. э, в воде еще так, остаются должны, после этого это, зараживания и воды хлор. И они влага, могут вилку, выбивать железо, то есть окисляют. Стенки, э, внутренние стенки трубопровода, могут выбивать <связь> вот, э, как, э, как, молекулы или атомы железа, и она приобретает желтизну Понимаете? Все. Ну, мы не видим сейчас, сейчас Я мы же не делали, делали, да? Отклонили а там скажите, и по живезум. По металлов. Ну, вы знаете, мы еще вот этот анализ, который вы, сейчас вы говорите, мы его взяли в здании в новом доме, в новом доме. У нас еще есть старые дома в нашем микрорайоне. То есть там, где вот именно, как вы правильно говорите, труб, трубопроводы, ну. вот эти уже устарели, уже они непригодны, там, где нужно городским властям, там ЖКХ и так далее, обращать внимание а на... Знает. Все не знают. Но от ада я. я. Это хорошо, что власти все хорошо знают. А вот население, мы же на население тоже работаем, на их интересы. То есть население должно знать, где у них приоритеты, какие выдвигать, предположим, там требования к тем же городским властям о том, что приоритетом является. Понимаете, на сегодня. У нас же как распределяют ресурсы. Вот я недавно да. смотрел передачу в отношении тарифов на горячую воду. Вот, на вот, вот. Это воду. очень важно. Так э, на Западе человек ну, показывает трубопроводы, там чистая сезона такая, полу, полуподвале, да, все окрашено, все блестит, все нормально. Они знают, за что, что не платят. У нас подвал. Какой ни зайди, это страшно. Это страшно. Или стоками под, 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 это, подтапливает, да. Или же оно в таком состоянии, что просто это ну, кошмар, конечно. Но, Наружная поверхность еще не говорит о том, что внутренняя поверхность плохая. Об этом не, не, не говорит ничего. Поэтому вот я еще раз повторю. Я, например, очень и очень... Сомневаюсь, что мы что-то сможем привязать по физическим показателям каким-то нозологическим единицам инфекционных заболеваний. Ну, вы понимаете, мы говорим на уровне города, то есть на уровне наших реалий, мне кажется, в принципе на уровне области вы можете, конечно, тоже единственное, говорить. Но единственное, понимаете, что? есть международное законодательство и права. Там протокол по воде и здоровью, там, предположим, к которому присоединилась Украина. Предположим, существует там программа у нас, Запорожская программа, которая до 2020 года. Насколько там учтено все то, что должно быть учтено? Вот о чем идет речь. Эта программа, она как раз хорошая, до 2020 года. Питна вода Запорізькой. Есть такая программа. Там практически расписано все до мелочей. И э, осмечено даже. То есть деньги заложили. Но в процессе инфляции вот эта сумма меняется. Меняется. То, что было вчера рубль, завтра стало 10. Понятно? То есть это наши общие проблемы, да? Поэтому не, не, в этом единственный, показатель, единственный вот, который наша мы наша можем, допустим, да, привязать неинфекционные заболеваемости, это наличие второго питьевой Вот где да, исследование, что я вам нашел. Там. <реклама> там. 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 Да. У тебя данные. Да. Это оно, да. Ага. Вот. Единственное, что тут нужно, наверное, давали, это все наличие в тор. В тут да, да? То есть в добавить, мы рекомендуем. Да, То есть повторы у нас могут быть отклонения, да? Зубы. Зубы. Вот наши стоматологи тоже об этом говорили. Мы брали комментарии по этому поводу. Зубы. Надо добавить. А вы уже отнесли. Светлана, да, эти две ну, пробы уже отнесли. Бывает, вот говорю, мне интересно. Сейчас я им позвоню, чтобы они что добавили в тор. А, ну Фактически. так мы же не оплатили в тор. Почему много? В тор не оплатили они, а нужно добавить в тор. Давайте мы следующий анализ. Давайте мы следующий анализ Сейчас, следующий анализ Сейчас. Ну, 6 Вот все все. мне интересно, знаете, что вот по поводу... Бактериологического анализа. Вы какой механизм? Вы даете бутылку эту, значит, нам и мы в течение двух часов должны привести. А сюда. это тоже двухлитровая бутылка будет, да? Нет, это, это ну, пол литра, да. То есть здесь только бактериология будет, здесь нельзя химические нет, по этой воде, нет, да? Нет, Все, нет, я понял. То есть вы видите основную проблему, это в том, что коммуникации у нас быть, Конечно, конечно. Вот это единственный показатель, который коррели коррелируется у нас по воде У нас э, норма повтору, да. это для нашей климатической зоны, да. не только запросы, а Диза... все области, 0,7. 0,7 миллиграмма на литр. Мы получаем с Днепра 0,2. Да. То есть, вы видите, за счет объема мы вот эти 0,102 никак не погасим. А вот 0,7 мы 2 литра выпили, мы погашаем, так сказать, лет, Ну вот это то, что хлорирование. Мне кажется, что хлорорганические вещества, у вас же только по, по хлороформу вы определяете. А ведь могут быть более опасные показатели там вот именно в связи с тем, что хлор с органическими веществами дает опасные соединения. Я вам скажу нет, так. Вот, что, понимаете, мы тоже не можем полную картину даже Я вам так скажу, что, конечно, от обеззараживания питьевой воды по методу, вот, скажу, посадить, э, не методу не обеззараживания хлорода хлор, разобразно. Конечно, нужно нет, уходить. У нас, Есть второй элемент. зонирование чем делать? А да, есть диоксид хлора. Это, это а очень вот, хороший да, такой реагент, который не помогает избавиться даже не от вирусного гепатита, который, а, который попадает в сети водопроводные. И я видел эту установку в Величевске. значит, они получают 50 тысяч кубов. Значит, когда они ее ввели в эксплуатацию, у них резко пошло на снижение заболеваемость по гепатиту. Резко. Там, вот Это очень важный момент. Ну, там оборудование идет, или немецкое, то есть зарубежное. Не, на, нашего нет такого оборудования. Просто нет. А установка сама по себе очень эффективная, классная, и э, практически уходим от вот э, этих составляющих хлора жидкого. Кстати, вот по поводу гепатита, а как, насколько у нас вот в Запорожской области здесь это актуально? И... Я э, вам сейчас не скажу, там эпидемиологи наши знают, это, ну, пусть, они занимаются полячками, но периодически вспышки у нас бывают такие, ну такие несколько человек там попадаются за счет... То года. есть периодически... Но, но выявить вирус гепатита А из питьевой воды практически невозможно. То есть нужно переходить на новые технологии очистки, да? Правильно я вас? Да, говорю? и по водоподготовке, и обеззараживание питьевой воды. И обеззараживание. То есть без вот это устарелое все, что с 20 века, с брежневских времен, от этого нужно... Без точно... мы погибли бы точно. Ну понятно. Да. А куда же потому, что, потому что такие микроорганизмы, как сальмонелла, дизентерия, брюшной тиф, холерный вибрион, они все любят очень много. Понимаете? И распро распространяется водным путем очень и очень быстро. И нарастает это. Спасибо все. вам большое.